Доброго дня, дорогие друзья! Сегодня мы хотели бы представить обзор на печку Мета Москва 9 с плитой. Так, это наша новая печка, печь-камин с варочной поверхностью. А вот рядом у нас стоит старая печь, это Яуза термофор, поэтому будем немного сравнивать их. Итак, печь-камин Москва 9 с плитой, судя по всему, достаточно новая модель. Ее даже нет в паспорте. Вот здесь вот указано Москва 9, но про Москву 9 с плитой ничего не сказано. В каталогах на сайтах на момент покупки тоже не везде была. Вот, поэтому, видимо, она новая. Итак, приобрели мы ее за 38 тысяч рублей примерно получилось. Внешний вид у нее такой интересный. Она не прямоугольной формы, а вот с такими скошенными углами спереди. Вот. И, соответственно, остекление тройное, да, то есть два по стеклу по бокам и центральное большое стекло. Что еще? Здесь вот интересные такие вот элементы для входа или выхода воздуха. Так, и снизу ниша для дров. Вот это вот ниша для дров, а вот это уже подставка самодельная идет. Вот позже более подробно остановимся на этом. Итак, давайте про устройство печи. Ну, во-первых, у нее варочная поверхность стальная. То есть это не чугун, как обычно, а сталь. А вот этот кружочек уже чугунный идет. У нее преимущество, одно из важных преимуществ, у нее двойной выход дымохода. То есть сверху, и также можно вот сзади. Вот, если видно, можно также сзади подключать. А соответственно здесь увеличивается варочная поверхность, и еще один кружочек идет в комплекте. Так, ну шибер мы уже поставили сами, то есть шибера не было в комплекте. Так, что еще интересное про устройство? Вот эта варочная поверхность снимается. Да, печка очень тяжелая, 140 килограмм вместе со всеми кирпичами, поэтому для транспортировки мы ее разобрали. А вот эта вот толстая варочная поверхность тоже прилично весила. Мы ее сняли. Вот здесь вот есть такие болты под шестигранники внутренние. И она, в принципе, разбирается несложно. Вытаскиваются изнутри кирпичи. Разбирается вверх. Ну, в принципе, что еще? Вот еще по краям у нее плитка керамическая, стандартная. Вот она плитка. Снимается она тоже легко. Мы думали, что нужно сначала разбирать вверх, но это не обязательно. Оказывается, нужно просто нажать и сдвинуть плитку вот в сторону спинки. И тогда она достаточно легко снимается. Вот такая вот конструкция здесь. Такие вот тушки металлические. Вот, то есть, ну и соответственно ставится она также. Не нужно разбирать вверх. Просто прижимаете, вставляете туда и затем нажимаете и вот сюда вот заправляете в этот паз в передний. Ну и собственно очень легко, удобно. Так, что еще интересного? Пойдемте дальше. Снизу, значит, у нее получается вот такая вот ниша для дров. В принципе, ниша хорошая, но она небольшая. То есть высота здесь, ну, сколько сантиметров, 15-20, не больше. Вот, и в связи с этим она достаточно сильно нагревается. Вот, потому что
расстояние маленькое, и как-то вот она конструктивно так сделана, что при интенсивном горении прям вот как-то очень-очень горячо снизу. Я бы вот дрова бы туда не рискнул складывать, честно говоря. Ну, вряд ли я туда буду дрова складывать. Вот если говорить про Яузу, допустим, да, у нее расстояние тут гораздо больше. Вот, и когда дрова складываешь, даже просто вот руку можно держать снизу, ну, не жарит, не жарит. Вот, сколько мы ей пользуемся, никогда не замечали, чтобы снизу было очень жарко. Здесь достаточно жарко, то есть прям жарит достаточно серьезно. Вот, мы вот сделали такую еще подставочку, просто вот из фанеры собрали и покрасили в черный цвет краской, ну, собственно, тоже краской кремнеорганической, которой печки красят, ну, просто потому что морилкой выходило не так не такой насыщенный цвет. Вот, в итоге получается, что даже и незаметно, что это подставка. А подставку нужно будет, потому что, ну, в любом случае на чем-то она должна стоять, она так сама стоять не может, потому что как-то так конструктивно сделано, что вот у нее снизу выпирающие металлические части есть. И две, раз и два, там болты крепления. Здесь даже есть болт, вот если видно, вот он идет. Вот. И они выпирают немного за вот этот, за нижний уровень, за нулевой, по какой-то причине. Поэтому какая-то подставка все равно нужна. Ну и мы ее немножко подняли, чтобы она повыше была, так она смотрится еще лучше. Итак, у нее есть две регулировки подачи воздуха. Верхняя, вот так вот она регулируется, и нижняя. Вот открыто и закрыто. Сразу по регулировкам скажу, что они не очень удобные на самом деле, потому что верхняя, она имеет, ну, такой большой ход, но достаточно сложно ее, ну, то есть она такая прям, не знаю, может быть, разработается, но как бы, ну, вот так вот, то есть она достаточно сложно передвигается, вот, но в принципе, может быть, это обусловлено как раз именно какой-то герметичностью. Вот, нижняя ходит хорошо, легко, но вот смотрите, здесь всего ну где-то, не знаю, 1,5-2 сантиметра ее ход. То есть, ну да, либо открыл, либо закрыл, это удобно. Но вот чтобы наполовину поставить или вот чуть-чуть приоткрыть, такого, конечно, тут, ну, это неудобно. Если взять ту же термофор, да, смотрите, здесь у нее ход и верхняя, да, вот так вот. Вот видите, сколько хочешь выставил, удобно. Сантиметров 10 тут. Вот, и нижняя, соответственно, также, вот она идет. Тут, конечно, немножечко они сделали неудобно. Так, что еще? Ну, давайте смотреть дверцу. Ручка такая прям основательная, хорошая, удобная. Приятно браться. Вот такой вот есть механизм запирающий. Вот он. Давайте откроем. Мы топили в таком режиме не интенсивного горения, поэтому закоптилось стеклышко, но в нормальном режиме, если топить, тоже пробовали несколько раз, стекло чистое, то есть все нормально. Я думаю, что это не проблема. Ну и стекло легко чистится золой. Так, ну вот топка достаточно большая, она выложена шамотными кирпичами. Давайте немножко ее очистим. Там в центре есть колосниковая решетка, вот она. Она съемная, кирпичи тоже съемные. Вот здесь вот два, здесь два. И по краям раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кирпичей всего. Получается здесь сверху у нас, соответственно, 5. Так, 5, 7. И еще 4 внизу.
Так, колосник у нас получается чугунный, он съемный. И вот здесь вот зольный ящик есть такой достаточно вместительный. Тут сейчас много золы накопилось. Он такой хороший, удобный, но вот чем он мне немного не понравился, тем, что у него задняя стенка есть. Смотрите, видите, вот она, задняя стенка. Это здорово, все хорошо, но смотрите, вот тут вот внизу все равно падает, ну так или иначе что-то падает. Допустим, термофор как сделал? У них интересно сделано, у них задней стенки нету. Вот, видите? То есть, когда мы вот этот зольный ящик задвигаем, он работает как совок. То есть раз, оп, и он наполнился, даже если что-то просыпалось. Поэтому вот здесь, мне кажется, можно будет, наверное, болгарочкой вырезать вот эту вот стенку, будет удобнее. Так, даже зола еще даже теплая маленько. Так, что касается дверцы. Здесь и вот, кстати, там немножко, видимо, упало золы, и он до конца туда не входит, потому что там уже немного золы упало на задней стенке. А как ее доставать, непонятно. То есть нужно, по идее, бы срезать заднюю кромку. Итак, дверца. Дверца, на мой взгляд, очень удачная, успешная. Здесь у нее вот по краю идет, соответственно, шнур уплотнительный везде. И вот здесь тоже. Вот. Угу. Что еще? Стекло сидит на вот таких вот пластинках. Вот они, пластинки, если издалека посмотреть. Вот они. Раз, два, 3, 4. Ну, на 4 пластинках стоит. И тоже с уплотнительным шнуром. То есть, в принципе, сделано все хорошо. И вот защита еще от выпадения. Она съемная. Вот так поднимается, устанавливается. От выпадения дров наружу. Но топка достаточно большая. То есть, для этой мощности, вот для этого диаметра дымохода, это достаточно большая топка, удобная, вместительная. Ну вот что касается конструктива. Так, давайте перед растопкой попробуем очистить стекло немного. Я покажу, как это делается. Вот берем тут кусочек туалетной бумаги, макаем в воду, макаем в белую золу. И вот, видите, как это легко происходит. Вот таким образом очищаем стекло. Достаточно легко, быстро. Никаких средств не нужно. Единственное, что производитель указывает, что нужно применять специальные средства и обязательно без абразива. То есть тут вот в золе может быть легкий абразив, поэтому царапать не надо. Просто аккуратненько вводим. Там весь смысл в том, что это получается щелочь, которая вот это вот все это стекло очищает быстро. Вот я быстренько на скорую руку почистил. Это заняло несколько минут. Вот такое вот стекло получилось. Ну, как видно, чистенькое. И здесь также. Это стоило вот примерно такую горку туалетной бумаги, вода и зола. Ничего больше. Так, давайте будем растапливать. Шибер у нас открыт. Вот в руководстве говорится, что нужно все задвижки выставить на максимум, верхнюю и нижнюю, но вот по опыту лучше выставить верхнюю на минимум на начальном этапе, а нижнюю на максимум. Так лучше разгорается. Так, давайте растапливать.
да, дым сейчас идет немного в комнату. И сразу закрываем. Опа. Вот как видно. Пошло горение. Топим мы брикетами. Это брикеты из прессованных опилок. Очень удобно. Они вот в таких пакетиках у нас. Я в прошлом ролике про них рассказывал. Вот таким образом все это разгорается. И вот немножко разгорелось, и открываем верхнюю заслонку на максимум тоже. Вот такое у нас получается пламя красивое. Топка большая, поэтому когда пламя горит, его можно туда поглубже, прямо вот над колосником растопить, и получается интересно. Вот, то есть его видно благодаря такому тройному остеклению. Его видно как спереди, очень хорошо, такая большая дверца, так и если вот стоять где-то даже градусов 30, да, все равно пламя видно. Это, конечно, когда вот выбирали, думали, что ну зачем, как бы это все не обязательно, это все глупости, это маркетологи, может быть, придумали. Но реально, то есть когда вот сидишь в комнате, да, где-то в стороне, вот смотрите, или вот такой вид огня был, да, в стороне, либо вот отсюда, с этого угла видно пламя. Это, конечно, интересно, такое хорошее преимущество. Вот что касается регулировок, как они работают, смотрите, работают они очень хорошо, пламя регулируется отлично, смотрите, вот я вверх, ну давайте снизу, давайте нижнюю закрываем, вот я закрыл нижнюю, заметно, да, изменение, теперь закрываю верхнюю, закрыл верхнюю, смотрите, да, огонь уменьшился, а теперь закрываю шибер на максимум, ну, там, конечно, отверстие все равно в шибере есть, но вот смотрите, вот оно, как идет регулировка. Теперь открываю снова, открываю шибер, нижнюю подачу, верхнюю подачу. И вот видно, как огонь хорошо горит. Что еще хотелось отметить, в целом качество изготовления понравилось, качество хорошее, металл толстый, все здорово. Единственное, ну, есть небольшие мелочи. Вот, ну, скажем, когда топил в темноте, вот видно было, что снизу там не проварено было небольшое вот отверстие. Я просто заделал его герметиком. То есть там такое отверстие, ну, где-то может быть площадью несколько миллиметров в стыке нижней части и боковой. Также в углах там отверстия, вот там вот есть одно отверстие и с другой стороны другое. Ну, нельзя сказать, что это специальные отверстия там для дожига или еще чего-то. Я думаю, это просто не проварено. Что еще при первой топке на улице, чтобы выгорела краска, когда топили, немножко повело металл внутри, слегка, буквально немножко, и из-за этого не вставали кирпичи. Пришлось кирпичи маленечко подточить. Вот, ну, такие нюансы, мелочи. Вот, также открывали, снимали, когда верхнюю крышку, ну, для транспортировки, да, потом устанавливали, смотрели, что там
Шнур проложен хорошо, качественно, здорово, но есть ну, несколько мест, вот, где было не совсем герметично. Я думаю, это не критично, но все вот эти моменты, они не критичные. Ну, однако вот тот же термофор, он ну, за 8 лет я не заметил таких нюансов. Вот, то есть у них, допустим, швы сварочные, все прям, все четко было. Вот. Ну, так или иначе, мы очень довольны за эту цену. Соотношение цена-качество, на мой взгляд, очень хорошее. То есть, вот, если мы берем Яузу, да, она сейчас тоже стоит где-то 38 там, до 40. И Москва 9 с плитой за 38. Это, ну, то есть Москва, она больше. Кстати, в ней пламя, когда горит, да, интенсивное горение, это для ее размера, вот если то же самое топливо положить, то же самое количество, даже незаметно. То есть она постепенно нагревается и все хорошо. То есть она не полыхает, она не жарит так сильно. То есть у нее больше мощность, судя по всему. Вот. То есть получается, за 38 тысяч получаем достаточно хорошее качественное изделие. На мой взгляд, это стоящая покупка. Вот таким образом. Ну хорошо, надеюсь, это видео будет для вас полезным, если вы выбираете печь-камин, присматриваетесь к нему. Всего доброго.